Слава Богу, народ Божий, Богу. что мы в Доме Его и можем утешиться общую верою, которую Бог каждому из нас дал. Но я уже, знаете, сидел, и уже у нас такое взыбрание, как, знаете, да есть силу? Потому что Бог дает силу для плоти, потому что она изнемогает, и мы физически хотим отдохнуть, Но слава Ісусу Христу, що Бог багатий милості. Я, знаєте, я вже хочу подякувати вам, я сидів ми з Миколаєва, з церкви Вифанія. І сьогодні сестра читала стих и було там висвітлено місто. І воно звучить так, і так не заботиться о завтрашнем дне, ибо завтрашній день будет сам заботиться о Своем, довольно для каждого дня своей заботи. Я сидел, я слушал стих, и мне это пришло это место. И вы знаете, я вот э, хочу сказать вам так: э, вот ваша церковь здесь, вот брата Володи, брата Володи тоже здесь. Когда это пришло время, они первые оказали нам эту, знаете, помощь. Было куда позвонить, и мы из из Линска, первые Получили знаєте, цю гуманітарну допомогу від вас. І він потім мені перезвонив, давай приїжджай і приїхали. І я вам скажу, знаєте, слава Ісусу Христу. Тому що знаєте, те, що було, воно вже пройшло. Но ви наказали здесь і гостеприимство, і задовольнили потреби там. Бо ми коли їхали на ті вже звільнені території, коли вони уходили, вони таких літніх жінок повністю оставляли без продуктів питання. А це був конець марта, апрель місяць. і ми розуміли, що те, що було, воно просто було уничтожено. огороды не посажены, и не было где взять этого. Вот людям не было где взять, приезжаешь, и это беда. Было в оккупации, прошло время, а нема где взять. И Бог благословил через вас. Потом мы просто брали эти продукты и везли туда. И эвакуировали людей, Потому что тогда Херсон, там Баштанская церковь, братья знают, там единственная дорога, которая была, по которой они еще пропускали, она прямо упиралась в Баштанку, и там церковь, вот такая вот, где-то как вот ваша, она принимала эти потоки людей. 24 на 7 они кормили, стояли вот так автобусы на Новый Волынск, Львив, Закарпатье. И всех, кто куда хотел, извелял желание, садились и везли. Я не знаю, откуда это были автобусы. Но ну, они были, шкильные автобусы, наверное, это мескарада давала, я не знаю как. И садили туда людей и везли. А церковь кормила. Просто кормила. Там такое было сильное, сильное, мощное движение. И приезжая туда, мы посещали э, там, церковь, посещали уже тех людей, проповедовали им слово. И уже заезжали в Баштанку, и кто хотел, мы предлагали, но немного было, потому что Николаев тогда тоже был, но в основном садились, с нами доезжали и дальше ехали кто в Одессу. И я почему вспомнил эти слова? Не заботиться о завтрашнем дне. И одна такая женщина пожилая, Она говорить, я з вами поїду. Я говорю, ну, давайте, у вас есть з собой якісь багаж? Вона взяла маленьку таку сумочку, валізу. І де, я вот это все. Вона так взяла і кажу, це все моє життя. І поклала. Вчора була забота о многом. Сегодня сумочка, и она говорит, это мое життя. И поклала. И мы едем по дороге. Люди в смятении. В таких обстоятельствах сложных. Они переживают. Они не знают, куда они едут. Ну, просто то, что происходило, оно вынуждено было. Оно вытолкнуло просто людей оттуда. И вы знаете, я уже так... Знаете, как человек, видя это все, думаю, ну ця Жинка, она и так потерпает. она залишила все, взяла только ту сумочку, вот по силам руке своей, вот кто уже в возрасте понимает, ну Скики вы с собой взяли, вот стики взяла его она. Я уже еду, и, знаете, внутри хочется и сказать. И не хочется больше обидеть, как-то нанести какой то еще больше раны душевной. И говорю, вы знаете, я говорю, мы верующие люди. И вам скажу одни, одно раз слово. Наша жизнь не ця лиза, наша жизнь Христос. Может придет это время и ее уже не будет той вализы? но будет Христос. Есть надежда. Вы знаете, у верующих людей есть надежда. У тебя, у меня, что бы мы ни пережили, как бы оно бы ни было, у тебя, у меня есть надежда. И она не полагается на эту землю. Она пройдет. Мы ожидаем нового неба, новой земли. И на них будет обитать правда. На этой земле которую мы ожидаем, будет обитать правда. Пока здесь наше упование на Господа, как это важно исследовать, испытывать, говорилось, и много будет еще говориться. Завтра я сам это пережил, было много планов в семье, по работе, в обучении детей. але пришло то 24 лютого, и все. То, что запланировали, можно было порвать и выкинуть. И Христос говорит, ты не заботься о завтрашнем дне. Он может быть иной совсем. И Бог говорит такие слова. Я, знаете, когда-то очень давно их для себя принял. Так как ты сохранил слово терпения моего, я сохраню тебя от годины искушения, которое придет на всю вселенную, чтобы испытать живущих. Все гряду скоро, держи, что имеешь, дабы кто не похитил венца твоего я для себя принял давно уже. Сохрани Слово Господне. И Он тебя сохранит. Он тебя сохранит. И сейчас уже коротко. Даниил Седьмая глава. Он лег спать, ему было видение. Мы все читали это. И увидел сон и пророческое видение написано. И он записал этот сон, изложив сущность дела. И он увидел там четыре животных. И потом он обратился к там в этом видении к человеку, написано «Вострепетал дух мой во мне». Я подошел к одному из предстоящих и спросил у него об истинном значении всего. Он стал говорить со мной, объяснил мне смысл сказанного. «Это большие звери, которые, которых четыре означают четыре царя восстанут от земли. Вы знаете, я когда читал, думал, Рассуждал, думаю, цари земные, и они отождествляются все со зверями. Эти четыре зверя, это четыре царя. Я лежал в себе и думал, я не знаю, это, это мои размышления. Я как, наверное, туда людина не пришла, что-то происходит. И отождествление приходит, как зверь становится там. Ну, может, я как бы, знаете, перемудрствовал в своих умозаключениях. Ну вот Даниил заканчивает царство и власть, величие царственное во всей поднебесной дано будет народу святых Всевышнего, которого царство царство вечное. И все властители будут служить и повиноваться ему. Вот он такие слова в конце услышал. Здесь конец слова. Меня, Даниила, сильно смущали размышления мои, и лицо мое изменилось на мне. Но слово я сохранил в сердце моем. То, что он увидел, оно его смутило, так как, знаете, часто наши размышления меня, тебя смущают. И настолько оно изменило его, он говорит, даже лицо изменилось на мне. Но говорю к тому, чем он заканчивает, но 27 стих, который написано ⁇ Царство вечное ⁇ и все властители будут служить и повиноваться Ему, Господу. И он вот эти слова сохранил в сердце. Вот то, как мы читали, что ты сохрани слово мое, а я сохраню тебя от и искушения. Что бы ни было, что бы мы не видели, что бы мы не слышали, что бы ни происходило, знай, царство Иисуса Христа, царство Отца, Царство вечное. Это царство вечное. И ты сохрани это слово, и Бог тебя сохранит. Хай Бог благословит нас всех, друзья, чтобы мы помнили это слово, и оно звучит, что моя жизнь – это Христос. Наша жизнь – Христос. Не вализы, не что-то такое, там много всего осталось. Но наша жизнь – Христос. Хай Бог вас всех благословит, чтобы мы сохранили это слово и знали, что царство, которое, в котором мы будем, которое нас ожидает, оно нетленное, а вечное. Аминь. Хай Бог благословит. Дякую братам за слово. Зараз хор спевает песню. После хору мы запрошуем семью, которая принесла дитятку под благословение. Хай Бог благословит.